тенденция, волшебное слово, которое вам поможет стать прибыльным трейдером. И сегодня за очень короткий промежуток времени я вам расскажу то, что сэкономит вам годы поисков, исследований и вообще понимания того, как же все-таки стать прибыльным трейдером, что вам нужно. Представим, что вы новенький трейдер или трейдер, который уже что-то почитал, просмотрел и какие-то у него есть знания по поводу того, как торговать, есть понимание механики рынка и так далее. И возникает другой вопрос, а как это все объединить в целую картину, или если вы новенький, за что браться, да, за что хвататься. И вот первое, вне зависимости от своего опыта, первое, что вы должны сделать, и единственное, это отслеживать тенденции. Откройте любой график, любой таймфрейм, пока не задумывайтесь внутри дня, позиционно, среднесрочно, скальпинг, неважно, вообще не имеет значения. И спросите себя, как выглядят точки окончания движения. То есть вы берете любой график, максимум, максимум, минимум, максимум, минимум, минимум, максимум, минимум, максимум, минимум, максимум. Как они выглядят, что эти точки объединяет. То есть, что общего между всеми этими разворотами. Дам вам больше информации, что это дает вам возможность не только торговать по тренду, против тренда, но и по тренду. Потому что люди привыкли, что точка окончания движения – это значит разворот, а разворот – это значит против тренда. На самом деле нет. Вот есть импульс на рынке, потом идет коррекция. Вот это была точка окончания движения. Что здесь было на графике? Потом случилась коррекция, и от коррекции рынок пошел дальше по тренду. Это точка окончания движения. Но это точка окончания движения по тренду, вот эта точка окончания движения по тренду, а это точка окончания движения против тренда. Все, что вы здесь наблюдали, вы можете против не смотреть, только по тренду. То есть, что объединяет все ситуации, или что чаще всего вы видите, когда рынок идет наверх, летит, потом бум, останавливается и идет обратно. Потом он корректируется, идет обратно наверх. Что здесь было, что вы здесь увидели, и что чаще всего рисует цена? Вы представляете, как вы отсеете просто тонну вот этой пустой информации. И потом вы можете добавить сюда другие индикаторы. Например, я заметил, вот самый популярный какой паттерн, я вам даже сейчас прям больше дам крутой информации. Давайте возьмем, например, вот текущий график, пусть будет это нефть, неважно. Вот скажем, у нас был импульс, да, рынок полетел наверх, да, и рано или поздно будет коррекция. Рано или поздно рынок восстановится, да, например, сюда. Вот что обычно я наблюдаю? Я просмотрел там 100, 200, 300, 400 примеров таких и заметил, что чаще всего здесь появляется паттерн, например, слабое дно. Кстати, я записал сумасшедшее видео, без преувеличения, минут на 8-9 с подробным изложением, как торговать паттерн слабое дно. Посмотрите, уже есть на моем YouTube канале, на моем сайте TheTrader.ru в разделе «Блог». Зайдите, я ссылку оставлю под этим видео и познакомьтесь с этим паттерном. Я раскрываю те детали, о которых знают только мои студенты. И никогда ранее это видео не было, скажем так, публично. Не забудьте зарегистрироваться, чтобы попасть в эту, прочитать эту статью. Но вам очень понравится, потому что это паттерн, который я торгую 10 с лишним лет, один из старейших в моей торговой практике и без, скажем так, без сбоев работающий паттерн. В общем, здесь слабое дно. Если оно здесь появилось, я покупаю. Все. Вы можете добавить сюда индикаторы ваши любимые. Например, что делает в этот момент мой RSI, например. Там, или стохастик, если вы любите индикаторы. Или что-то еще добавить другое. Объем, например. Да? Например, здесь объем был большой, на коррекцию он упал, и потом цена стала подниматься, и он стал расти. То есть, если то, что если... Если, то волшебная формулировка. Если я вижу, то я действую таким образом. То есть закономерности. Не заморачивайтесь с этим теханализом, рисованием уровней. Это все придет по ходу. Понимаете? Очень важно, чтобы вы это зафиксировали. Я говорю это с позиции очень большого опыта торговли. Я работаю на рынках в целом, если взять мой самый первый опыт и вот до текущего момента, больше 12 лет, а работаю с трейдерами уже без малого 8 лет. Понимаете, да?
Поэтому я точно знаю, что нужно вам сделать в первую очередь, чтобы не то что срезать углы, там, нет, но сразу двигаться в правильном направлении, потому что вы к этому придете в любом случае. Вопрос, вы придете через поиск, там, вы как изучение, постоянно это, перебирать этот теханализ, или вы направитесь по прямой, скажем так, да. И вот этот путь, который я сейчас вам показываю, то, что вам нужно сделать, это самый эффективный способ понять механику рынка, понять, как действовать вот в этих циклах, наблюдая просто за закономерностями поведения цены, то есть что делает рынок. А потом вы добавите индикатор, когда у вас уже будет вот этот скелет, да, вот эта конструкция, потому что по факту мы торгуем на рынке в двух состояниях. Это состояние, когда есть на рынке моментум, и ты ждешь точки разворота, то есть рынок залетел, и ты играешь на коррекции. И второй вариант, ты заходишь на коррекции, чтобы поймать новую волну. И эта глубина этой коррекции может быть разная, она может быть вот такой, она может быть более глубокой. Это все определяется уже дальнейшими твоими правилами. Но сейчас самое главное зафиксировать вот этот момент, что общего между всеми точками разворота. Вот, например, было движение. Что здесь было, что повлекло за собой разворот. Затем движение сюда. Затем здесь. Вот рынок упал. То есть вот эта точка, эта точка. То есть бери зигзаг и смотри, что было на максимум, на минимум. На максимум, на минимум. Что объединяет эти истории. И ты заметишь просто явную закономерность, что появляются одни и те же паттерны, такие как слабое дно после изучения этого паттерна на моем сайте. Да, возможно, другие ваши ценовые паттерны, price action паттерны, там, поглощение, я не знаю, пин-бары, все что угодно, что ты заметил, рынок реагирует на это. И это уже будет сумасшедшей основой для дальнейшего твоего, скажем так, создания системы, стратегии и полноценного, да, метода работы. И еще важно, что когда вот это все появилось, не забывайте про два правила, два волшебных правила. Первое волшебное правило заключается в том, что макс у вас должен быть, вот когда вы уже начали торговать, максимальный убыток на торговый день. Какая бы у вас стратегия, система ни была, может быть, она еще не совсем устойчива, но у вас должен быть максимальный убыток на торговый день в валюте вашего счета. Понятно? И это очень важно. Например, там ваш депозит 10 тысяч долларов или, не знаю, 1000 долларов, и вы говорите вот там, 1%, да, или 2%. Это может быть в валюте, в процентах, ну понятно, что одно и то же. И вы говорите, если я достигаю там минус там, 200 долларов, я на сегодня останавливаю торговлю. И это должно быть обязательным. Так вы предотвратите слив капитала. И просто невозможно будет вам слить депозит, если вы, ну скажем, там с 1000 долларов максимальный убыток у вас 50 долларов или 100 долларов вы допускаете. Просто невозможно слить. То есть ваша задача в начале пути не слиться, да? Не то что заработать, а не слиться. Почувствовать вот этот ритм, правила игры понять. Не навязывать какие-то свои идеи, мысли, ощущения, желания, а просто следовать за вот этими циклами рынка. Поставим лайк, подпишемся на этот канал и на телеграм-канал, тоже ссылка будет под этим видео. А второе правило, очень важное правило, вот я должен сказать, вот это правило вам прожужжали все уши. Из каждого там чуть ли утюга не доносится. Ограничивай риски, да. Но есть еще одно более даже тоже важное правило на уровне, не более, но тоже важное правило. Это ограничение, неправильно говорю, защита прибыли. То есть ты сделал, например, у тебя депозит 1000 долларов, скажем, ты сделал 300 долларов или 200 долларов. Сколько из этой суммы защитишь? То есть сколько из этой суммы ты уже себе гарантированно положишь в карман, и на какую сумму ты можешь дальше продолжить торговлю? Ну, например, ты заработал 300 баксов, ты говоришь, 200 я забираю, а вот на 100 я еще торгую. Да? То есть в худшем случае ты потеряешь еще 100, в лучшем случае ты можешь еще увеличить свою прибыль. И это важнейшее правило, потому что нет хуже дня торгового, когда ты заработал хорошо и потом начал совершать ошибки и в конце концов подслил и вообще всю прибыль слил. Это так сильно бьет по уверенности. То есть кладите прибыль в карман. Дайте прибыли, скажем так, сконнектиться с вами, да, то есть пожить у вас на счете, потому что вы же не даете
прибыли пожить. Вы сделали деньги, вы продолжаете торговать, вы не защищаете прибыль, и получается, что у вас прибыльный день, который точно должен быть прибыльным, оборачивается в ноль, либо в убыток, и потом следующий день крайне трудно сделать деньги, потому что тебе страшно, тебе больно, ты не уверен после такого дня. Вы понимаете, насколько это все взаимосвязано? То есть это на психологию как сильно вашу будет влиять. А тут ты сделал деньги, сохранил прибыль, и ты мало того, что сохранил ее на сегодня, у тебя уже запас есть на завтрашний день, на этой прибыли. Понимаете? И вот так потихоньку. Понятно, что если ты там, у тебя $1000, ты сделал 50, или там, я не знаю, 20, может быть, ну, это не так наверняка критично сохранять эту, да, прибыль. Но когда ты сделал, ну, скажем, да, ну, пусть будет 10%, 8, 10, 7% прибыли, то ты точно должен сохранить, поставить себе ограничение, что сколько я забираю сегодня. Да, денег кладу в карман точно. Защита прибыли. Если вы это будете использовать, защиту прибыли, у вас будет вообще все отлично. Теперь, я начал с конца, на самом деле, но сейчас вернемся назад, вернемся к началу, точнее. Я начал с конца, с правил, с money management немножко мы разобрали. Но это такие вещи, которые вот прям must. Ты можешь, что хочешь делать, но если этого не делаешь, слив будет точно. Все. Поэтому вы можете искать в интернете информацию, изучать, читать. К этому надо будет вернуться в любом случае. Еще одна важная деталь. Она касается организации вашего рабочего пространства. Я сказал в начале про правила, про риск-менеджмент. И сейчас мы разворачиваемся. Начало самое идем. Организация рабочего пространства. Что это такое? Это время, когда ты торгуешь. Это что ты торгуешь. И в какие сессии ты это торгуешь. Ну, то есть, например, ты внутридневной трейдер, то есть ты решил торговать внутри дня. Если ты внутридневной трейдер, у тебя сразу мысль торговать на минутке либо 5-минутном графике, то есть время, да, таймфрейм, и в определенные отрезки времени. Внутри дня ты не можешь торговать, когда ты хочешь. Ты можешь торговать, когда нужно, а это от открытия рынка 1,5 часа примерно. Ну, то есть рынок открывается в 11, скажем, ты до пол-первого до часа торгуешь, да? 2 часа. Все. То есть у тебя уже это должно быть отлажено. Время. Я торгую, например, с 11 до часа по Москве, или там с 4 до 6, если это американская сессия по Москве. Первое. Второе, я торгую на минутки. То есть нужно выбрать таймфрейм, не прыгать, там, я торгую, то я 5 минут торгую, то я минутку торгую, а конкретно исполнение у тебя на каком таймфрейме должно быть, на минутке, например, все. То есть это должно быть твердым. Что я торгую, когда я торгую. Угу. И потом вы вот эти принципы, вот эти закономерности, которые мы обсудили сейчас, вы и потом вот эти принципы вы внедряете уже в это время и на этом таймфрейме. И как это должно выглядеть? Давайте запишем. Если вы новенький трейдер, смотрите, я свою формулу. Таймфрейм М1. Желательно это прописать на бумаге, чтобы ты не прыгал каждый раз. Чтобы это прям было вот как в любой момент тебя спросит, ты знаешь, таймфрейм М1, в моем случае. То есть я торгую интрадей внутри дня, то есть все сделки закрываются и открываются в течение дня, а обычно в течение сессии. По времени я торгую с 11 до 13 по Москве, плюс-минус, да? С 11 до 13, если Мосбиржа с 10 до 11 по Москве. И инструменты, если Мосбиржа это акции, а если это акции... А если это Европа, то это валютные пары, валюты, золото, нефть, индексы. Золото, нефть, индексы. Все. Нефть, индексы. Все. Вот это должно быть для тебя как константа. Да? То есть, что я торгую, в какое время я торгую, на каком таймфрейме я торгую. Все. Это вот прям неизыблемо должно быть. И потом, какой метод я использую. Да? То есть, что я торгую. В плане правил, да, то есть какие у меня правила торговли. То есть что я сделал в итоге? Я все свои знания запаковал, запрограммировал, делегировал их искусственному интеллекту, и он ищет вот эти критерии на всех рынках, которые я задаю вот здесь в обзоре.
рынка, то есть те, которые я помещаю в обзор, и он ищет. И если там он нашел на одном из этих символов совпадение, например, там совпали первое, второе, третье условие, и тогда он сам это определяет, показывает в таблице, то есть я уже получаю готовую информацию о том, что все, пора действовать. Например, вот сегодня, кстати, единственный сигнал был индекс Великобритании на покупку, да, тоже очень быстрое движение было. Да. Или вот, например, золото, здесь был скальперский сигнал на buy, DAX был на buy. То есть роботы анализируют, роботы-советники анализируют по критериям, которые я уже задал, которые протестированы были долгие годы ручной торговли, потому что до этого не было всего этого, я руками эти критерии определял, то, что вам сейчас даю. И так как я уже знаю, что они работают, я просто их делегировал роботу, потому что робот — это наши глаза на всех вот этих рынках. Вы их можете протестировать, в частности, тренд-сканер, и я вам дам там все то, что я использую, без, скажем, каких-либо ограничений на 2 недели. На 2 недели, эта ссылка тоже будет под этим видео. В общем, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, прочитайте обязательно статью на сайте, подпишитесь на телеграм-канал, потому что там тоже выходят полезные мысли. Вот недавно я написал статью, почему трейдеры сливают деньги. В общем, много-много чего того, что именно влияет на ваш результат.